На этой неделе арестован министр экономического развития Алексей Улюкаев. Он подозревается в получении взятки в $2 миллиона. Обвинение в коррупции министра – это первый случай в новейшей истории России. Сидят губернаторы, мэры, заместители министров. Теперь подозревается министр. Это серьезно. И это говорит о том, что даже такая высокая должность не защитит коррупционера. Коррупция отвратительная, она разъедает органы власти, она мешает развитию, она в конечном счете отнимает деньги у всех нас. Но надо относиться к этому явлению трезво. К сожалению, не мы первые и не мы последние. Когда растет коррупция, когда денег внезапно становится гораздо больше, чем раньше, когда начинается экономический бум. Коррупция вредный, но неизбежный побочный эффект такого бума. Сейчас экономика России в стагнации, но она бурно росла в прошлом десятилетии. Огромные инвестиции, несчетное число хозяйственных решений, к которым имели прямое отношение чиновники самого разного уровня. Вот и берут деньги за такие решения. Практически нигде, никогда, никому не удавалось быстро победить коррупцию. Говорят, Сингапур. Да, там коррупции почти нет. Но Сингапур очень небольшой, 5 миллионов человек. Это жесткое корпоративное государство. Там все под контролем. Там даже окурок на улице бросить нельзя. Везде камеры стоят, штраф $500. Наверное, не все бы так хотели жить. Я бы не хотел. Америка 100-150 лет назад. Там как раз был промышленный взлет. Наши доморощенные коррупционные схемы – это просто детские игры по сравнению с тем, что вытворяли американские бизнесмены и чиновники. Сегодняшний Китай. Экономический бум в этой стране продолжается 30 лет. За эти годы по обвинению в коррупции посадили более 1 миллиона чиновников. Каждый год расстреливают порядка 1000 человек. В средствах массовой информации дают жуткие фотографии трупов после расстрела. Пытаются создать атмосферу страха, испугать чиновников. Но пока искоренить коррупцию не удалось. По оценкам, только 1 из 100 коррупционеров оказывается на скамье подсудимых. Остальные 99 продолжают брать взятки. Я ни в коем случае не оправдываю коррупцию, с ней надо бороться. Но вот нужны ли, как некоторые призывают, масштабные жестокие методы, массовые посадки? В нашей стране был опыт 30-х годов. Как-то не хочется к нему возвращаться. Здесь не жестокость важна, а упорство. Один из действенных институтов борьбы с коррупцией – Общероссийский народный фронт. 22 ноября состоится съезд этой организации. Ожидается, что в работе съезда примет участие лидер Народного фронта Владимир Путин. Думаю, там зайдет речь и о борьбе с коррупцией. О громких разоблачениях недели репортаж Павла Пчелкина. Шок, пожалуй, самое точное слово, которым можно описать реакцию на задержание и арест члена правительства по обвинению во взятке. Следственный комитет утверждает, что Алексея Улюкаева задержали около 3 часов утра в офисе Роснефти и что на его руках остались следы вещества, которым правоохранители пометили взятку в $2 миллиона. По данным следствия, Улюкаев потребовал от представителя компании «Роснефть» взятку в качестве благодарности за законную выдачу положительного заключения и оценки в отношении сделки по приобретению Роснефтью государственного пакета акций Башнефти. При этом обвиняемый высказал угрозы, используя свои служебные полномочия, создать в дальнейшем препятствия для деятельности компании. В СК подчеркнули, что вопросов к самой сделке у них нет. Как известно, будучи министром, Алексей Улюкаев назвал нецелесообразной покупку акций Башнефти Роснефтью, но в сентябре свою точку зрения резко поменял. Следственному комитету это показалось подозрительным, и была получена санкция на прослушку телефонов министра и его подчиненных. По словам пресс-секретаря президента, Владимир Путин был поставлен в известность об этом в момент начала оперативной разработки. Арест стал темой серьезного разговора президента с главой правительства. Конечно, это тяжелое событие и для власти, и для правительства. Случившееся за гранью моего понимания. Я вчера эту тему обсуждал и с президентом страны. У него такое же мнение. Тем не менее, в рамках, которые установлены действующим законодательством, должно быть проведено максимально тщательное расследование случившегося. И еще из подобных историй следует один непреложный вывод, очень важный для нашей страны с учетом ее традиций. Никто из представителей власти, ни министр,
ни депутат, ни губернатор, ни любой иной государственный служащий не имеет иммунитета при совершении коррупционных